Добрый вечер, программа «На справде» в эфире телеканала «Симон». Меня зовут Владимир Мазур, и сегодня поговорим о законе о выборах, принятом недавно Верховной Радой Украины. Закон вызвал неоднозначное толкование в разных политических кругах. Сегодня будем знакомиться с позицией оппозиционной партии. У нас сегодня в гостях председатель Харьковской городской партийной организации «Фронта ЗМИН» Кирилл Храбко. Добрый вечер. Здравствуйте. Сам факт принятия закона, в принципе, это понятно, что закон должны были принять, но было довольно неожиданно, что голосовали вместе, получается, и партия регионов, большинство парламентское, да, и оппозиция в лице Нунц, Бюты и так далее. В том числе представители и вашей партии голосовали. Зрителю, неискушенному в политике, да, в общем-то, наверное, даже где-то и специалистам, не вполне понятно, вот глядя на тот закон, который приняли, и вспоминая ту первую редакцию, которую вносил еще Ефремов, если я не ошибаюсь, да, вот в чем, собственно, разница между законами и почему еще месяц назад было категорическое непринятие редакции Ефремова, и в итоге голосование совместное, собственно говоря, по вот этой редакции, которую мы имеем сейчас. Я хочу, чтобы люди понимали, и мы с вами понимали, о чем идет речь. 17 ноября был проголосован и принят закон о выборах народных депутатов. Теперь, что случилось до этого? До этого был закон, который рассматривала Венецианская комиссия. Это консультативный орган при Совете Европы, которые дают оценку законам и так далее с точки зрения демократии. Венецианская комиссия рассмотрела, дала свои рекомендации. После этого в парламент был подан закон абсолютно другой, под редакцией Ефремова, главы фракции партии регионов. Он абсолютно, это другой был закон, не тот, который был в Венецианской комиссии. Поэтому, конечно же, мы были категорически против. Закон, поданный Ефремовым, это был клон закона о местных выборах. И он сохранял все возможности для фальсификаций и для того, чтобы власть исключительно назначила депутатов в Верховную Раду. Администрации президента достаточно было назначить, и они все были бы в парламенте. И что об этом думают люди, и как они проголосуют, это никого не интересовало. Поэтому мы приняли решение о том, что нужно создать рабочую группу и сделать закон, который отвечал бы демократическим нашим реалиям и, в принципе, дал бы возможность людям проголосовать, избрать народных депутатов для того, чтобы они в дальнейшем могли работать. Что для этого было сделано? Была создана рабочая группа, которую возглавил Руслан Князевич. Это член нашей партии «Фронт ЗМИН». Он бывший член ЦИК, Центральной избирательной комиссии. И он в парламенте, наверное, лучше всех владеет как раз избирательным законодательством. Он специалист большой буквы. Почему власть пошла на создание этой группы? Власти хватало голосов для того, чтобы этот закон принять во втором чтении Ефремова, и мы бы с вами имели бы клон выборов в местные советы. По одной только причине. Европа сказала, что если вы проведете нечестные, вы проведете не по правильному, не по честному закону выборы, вы сфальсифицируете их, то они легитимными. Это значит, что с нами работать никто не будет, и ни Европа, ни Америка, никто не признает наш парламент и, в принципе, выборы наши. Ну, соответственно, все последующие законы, которые будут приниматься там на протяжении его работы, они тоже не будут иметь для Европы никакой силы. Безусловно. Поэтому власть вынуждена была пойти на это. В рамках рабочей группы мы выдвинули 20 требований. Мы, это я говорю об оппозиции, объединенной оппозиции, представители которой были в этой рабочей группе. Принято было 17 поддержано. Власть имела принципиальную позицию по рядам вопросов. Мы были сосредоточены, наши депутаты, члены комиссии, наша партия была сосредоточена на том, чтобы не дать возможность фальсифицировать и не дать возможность принять нормы, которые в дальнейшем обратятся как раз в пользу власти и исказят реальные результаты выборов. И насколько это все удалось? Насколько закон, вот, по мнению ваших партийных экспертов в том числе, защищает от возможных фальсификаций? Ведь, знаете, у нас плохая мысль идет на опережение. Есть закон, но есть еще и новые технологии, что называется. Все возможные лазейки в этим законом перекрыты. Гарантии, что не будет фальсификаций, конечно, нет. Ну, попыток, по крайней мере. Да. Конечно, да. Но то, что мы могли в юридическом правовом поле, мы перекрыли. Приведу вам пример. На местных выборах и в законе, о котором я говорил, подавал, который Ефремов, партия регионов, была норма о том, что комиссия избирательная может вынести 2 предупреждения мажоритарщику
Мажоритарщик — это депутат, кандидат в депутаты, который идет по одномандатному округу. Выведите ему 2 предупреждения, и потом решение комиссии его снять с выборов. По этой схеме сработала власть, и больше 1000 депутатов-мажоритарщиков на местных советах в 2010 году были сняты. Принцип, по какому снимали. Только мажоритарщик опережал, и в принципе было понимание, что он победит провластного мажоритарщика, который шел от партии регионов, от партии власти, делали 2 предупреждения, его снимали. Это инструмент, который проконтролировать абсолютно невозможно, и он работает только в пользу власти. И, насколько я понимаю, там и обжаловать по процедуре, по крайней мере, 2010 года практически никакой возможности, во всяком случае, успеть обжаловать до конца выборов практически не было. Да. В том законе, как я говорил, исключительно это были правила назначения депутата Верховного Совета от администрации президента. Все, ничего нельзя было сделать, и делали бы, что хотели. Поэтому нормы, забитые нами в этом законе сейчас, юридические нормы, они не дают возможности фальсифицировать. Но опять же, я говорю, это очень важно. Нужно защитить результаты выборов, нужно правильно их посчитать. Вот это тоже, я как раз к этому, собственно, и хотел вести, потому что, понятное дело, есть грубые фальсификации в самом, скажем, избирательном процессе, и со списками, и с каруселем. То, что мы видели в 2004 году там, и в более поздние годы, с этим вроде бы как... Но уже давно так разобрались, вопиющих, по крайней мере, случаев нет. А вот вопрос подсчета голосов и правильного, собственно, подведения итога выборов, вот это принципиальный вопрос на данный момент. И, наверное, зависит правильность от того, насколько будет полно и объективно представлен спектр политических партий, которые будут участвовать в избирательных комиссиях. Вот этот закон всем ли дает возможность партиям своих кандидатов в комиссии включить, насколько будет действительно объективно работа этих комиссий? По этому закону 2/3 членов комиссии избирательной должны быть представителями фракций из парламента. Зачем это сделано? И 1/3 идет жеребьевкой остальных партий. У нас в Украине сейчас 182 политические партии. Политические партии, большинство из них существует исключительно на бумаге и как таковыми партиями не являются. Есть перед выборами все время пытаются реанимировать политические партии, которые никто не знает, и технически их использовать. Поэтому 2/3 должны быть представители парламента. Это обозначает, что эти политические партии, они реально существующие, и они реально работающие, и технически их использовать никто не будет. Остальные идут по жеребьевке, которые не представлены в парламенте. Это адекватно, это нормальная мера, потому что, как я вам говорил, 182 политические партии, если не забить 2/3 для парламента, 182 будут участвовать в жеребьевке, и я думаю, что, наверное, партии 150 будут, если все 82 будут, партии 150 будут исключительно выполнять технический характер, и представители там будут провластной партии. В отношении тех партий парламентских, да, фракций, которые будут представлены автоматически, что называется, в комиссиях, там будет равное представительство или пропорциональное? То есть, грубо говоря, если у той же партии регионов есть большинство в парламенте, будет ли у них большинство автоматически в комиссиях? Должно быть пропорциональное представление. И эта норма, важно то, о чем я вам говорил, что должно быть пропорционально представлено, и в принципе должно быть... Члены комиссии — это те люди, как раз, которые на местах защищают результаты выборов и которые в состоянии влиять на эти выборы. Есть еще наблюдатели. Наблюдатели, к сожалению, влиять на принятие решений комиссии не могут. В новом законе есть норма о том, что кандидаты по мажоритарным округам могут выдвигаться как партиями, так и путем самовыдвижения. При этом они могут как идти по мажоритарке, так идти по партийным спискам. Вот это вызывает определенные сомнения в том плане, что закрывает, скажем так, дорогу новым лицам, да, в парламент, потому что, естественно, что люди будут, большинство, наверное, идти и по тому списку, и по округу, и так далее. Зачем это было сделано? Это требование власти. Требование власти, одно из ключевых требований власти. И мы выступали против этой нормы, но вынуждены были пойти, потому что, как я говорил, мы сосредоточены были на невозможности дать власти возможность сфальсифицировать выборы. Более того, там существует норма о самовыдвиженцах не от партий, а люди, которые просто сами выдвигаются, как мажоритарщики по одномандатным округам. Зачем сделана эта норма? Эта власть сделала и отстояла для себя по одной простой причине. На Западной и Центральной Украине
априори есть очень большой антирейтинг партии регионов. Если мажоритарщик идет от власти и говорит, что я иду от партии регионов, то он уже имеет свой антирейтинг, и ему уже сложнее будет бороться. Поэтому партия регионов будет пускать, скорее всего, сильных мажоритарщиков как раз как самовыдвиженцы, для того, чтобы они не несли за собой антирейтинг партии. И подальше уже они все вместе встретятся в парламенте и будут работать в парламенте вместе. Первый минус. Второй минус. Самовыдвиженцы. Хорошо, когда люди знают своего депутата. Хорошо, когда они могут потом прийти к нему, пожаловаться, и они знают, что он будет решать их вопросы, потому что они его выбрали. Но проблема, они ничего не могут сделать. Сейчас власть пытается, и пока это удается, делать все таким образом. Выбрали, терпите. Нету инструментов для отзыва депутатов, нету инструментов для отзыва, то есть работающих нету. Поэтому, что будет? Депутат-самовыдвиженец, его выбрали, он зашел в парламент сам себе, никому не нужный. Депутат ни от какой политической силы. Конечно же, он примкнет, скорее всего, к провластной силе. Поэтому это норма, против которой мы выступали, но в диалоге власть ее отстояла, в диалоге в комиссии. Ну, теперь это, собственно говоря, вопрос выбора, наверное, избирателей, наверное, внимательное изучение биографии кандидатов-самовыдвиженцев поможет вот такую вот проблему снять, такой вопрос решить. Остается два вопроса и примерно 2 минуты, к сожалению, на их решение. Вопрос, который вызывает тоже шквал критики, и в том числе и в оппозиционном лагере, это 5% барьер. Да, 5% барьер. Почему? Это правильно. 5% это правильно, я объясню почему. Обратите внимание, и люди должны это видеть, это важно. Критикуют эту норму только те политические партии, которые имеют 1%, 1,05% и так далее своего рейтинга. Они хотят, чтобы как раз проходной балл равнялся их рейтингу. Проходной барьер. Почему это неправильно? 1% по новой системе это 3 депутата Верховной Рады, примерно 3 депутата. 3 депутата зашли в парламент от какой-то политической партии. Они не в состоянии вообще не влиять ни на какие процессы. Они настроены будут решать только свои проблемы, свои вопросы и пытаться принимать участие где-то в каких-то решениях вопросов, защищать свои интересы. Мы считаем, этого допускать ни в коем случае нельзя. 5%. 5% это уже какая-то сила, это минимальный барьер. Мы считаем, что оппозиция должна идти 2-3 колоннами и действительно иметь большую силу, потому что наша задача на следующих выборах это большинство в парламенте. Только так мы можем оппонировать президенту Януковичу и оппонировать власти в том, что она сейчас делает. И вопрос последний, это сроки избирательной кампании, 90 дней. Ну, разные есть, естественно, сторонники и более короткого периода, и более длительного, 120 дней, по крайней мере, да, вот еще традиционная такая цифра, 90 дней, достаточно ли? И насколько интенсивной, по-вашему, будет кампания следующего года? Скажу вам по секрету, уже идет предвыборная кампания. Поэтому 90 дней весьма условный срок, и она будет очень стремительная. Это немного, для парламентских выборов это немного. Я думаю, что все политические силы начнут разворачиваться, и уже весной начнется кампания в полную силу, насколько это возможно. Поэтому... Неофициально оно начнется. Неофициально, конечно. Да. Но, да, официально стартует 90 дней, это мало. Это будут стремительные выборы, но бывало и меньше. Нам будем работать. Не привыкать, нам, я имею в виду избирателям, не привыкать к выборам быстрым. Главное, чтобы выборы были честными, это прозрачными и выбор был правильный. Спасибо, что были сегодня гостем нашей студии. Спасибо, что смотрели нас сегодня. На этом все. До свидания, до следующих встреч.